Остановились вот у 7-Eleven вместе с собой и взяли кока-колы попить. Такая тут атмосферка. Куча байков, люди довольные, счастливые. Накупавшиеся идут вот с пляжей. Сабай взяла какой-то кисленький витаминный напиток. You need help, mate? Окей, open there. You try, can try? 不要. Тут прям круто, видите, циркулируют автобусы. Вот могут вас довести прямо до пляжа Корон. Равай, Ката, Корон. То есть он по всей вот этой линии западной едет.